Всем привет! Забрали мы головку. Вот. Еще взяли очиститель, короче, для поршней. Все, сейчас будем уже устанавливать. Также еще купили мы не с той стороны брал. Также еще купили мы очиститель для двигателя, прокладку новую и для регулировки клапанов. Прикупили. Все, будем сейчас делать. Ну вот, выглядит вот так все в разобранном виде. Мы покрасили двигатель, ну, в такой коричневый цвет. Ну, должен был быть он черный, потому что вот баллончик этот термостойкий, ну, который от нагрева защищенный. Чуть-чуть шлифанули здесь. Также вот еще забрали головку. Вот, тоже ее отшлифовали. Поставили маслосъемные колпачки. Также еще почистили ее как бы внутри. Вот. Сейчас наша задача это все установить, все поставить. Настроить клапана. Вот это пока самое сложное. А, еще надо почистить поршни, потому что они в нагаре. Вот. Сейчас почистим поршни и потом уже будем все ставить. Нагар на поршнях. Каким способом я буду его убирать, сейчас я вам расскажу. Но запомните, что этим способом не пользуйтесь, потому что я делаю на страх и риск, так что это не повторяйте. Беру очиститель для битума и пятен, чуть-чуть наношу на поршень и шуруповертом вот с такой насадкой буду чистить. Но самое главное, мне как бы не задеть поршень. Ой, цилиндр, то есть, чтобы не повредить. Так, все. Растер по поршню. Подожду, пока она впитается. И уже шуруповертом буду так стирать. Ну, посмотрю, что из этого выйдет. Еще раз повторяю, что не повторяйте за мной, потому что делаю на свой страх и риск. Пробую, короче. Ну что, осталось мне поставить уже, я все почистил, отполировал, поршни почистил, поршни были в очень плохом состоянии, вы видели. Ну вот, как смог, так и сделал. Так что все, буду сейчас устанавливать. Снимать этот процесс не буду, потому что для меня это лишнее время. Так что все, быстрее поставлю, быстрее покажу. Сломал я шпильку, треснула, перекрутил. Да, бывает. Но сейчас еду в магазин, покупаю новую и уже пытаюсь закрутить уже своими силами, потому что делал по интернету, пытался закрутить. Ну, как все было написано по книжке. Ну вот, а шпильки слабые. Поэтому тупо она даже сломалась и все. Поэтому еду за новой. Короче, ребят, делаю. А у нас тут горит. Вон, крыша горит. Завод какой-то. Ну, склад, то есть горит. Вот так вот. Так что мы едем снова дальше чинить мою G7. Вот так вот. Все, приятного просмотра вам. Все, купил. Вот. Новенькая, так что устанавливаю дальше. Ну что. Сейчас 12:51. Я должен быть сейчас дома, спать в своей кроватке. Но я настраиваю клапана. Вот. Как настраивать клапана, я не буду вам рассказывать, потому что я сам делаю это первый раз. Кому это интересно, вы можете найти там видео, обучение всякие. Вот. Делаю, настраиваю. Потом настраиваю, выставляю зажигание. И все. И машина уже, то есть мотор уже будет почти готов. Все, собрали. Осталось только настроить зажигание. Еще раз все перепроверить перед запуском. И будем уже пробовать запускать. То есть первый запуск после, можно так сказать, ремонта. Все. И чистки. Так что все, продолжаю. Сейчас будем запускать. Клеймы проверил. Все.
Давайте-ка попробуем запустить. Проверяем нейтралочку. Пробуем. О, завелась. Вон она. Мы ее сделали, мы ее завели. Самое главное, что мы ее завели. Вот. Раньше она дымила с этой стороны, откуда-то из коллектора или приемная труба. Ну, не суть. В принципе, она дымила с той стороны. Вот. Короче, самое главное мы сделали, мы его собрали, как можно сказать, капитальный ремонт сделали. Так что все. Ждите уже следующее видео по ней. Так что подписывайтесь на мой канал, чтобы было интересно за ней следить. Всем удачи и всем пока. Yeah, you know you fuck my mind.